У нас автомобиль Lexus LX570, LX570 последний, 2014 года, практически без пробега, с газоблонным оборудованием Landi Renzo, Landi Renzo OmegaS. У этого автомобиля интересная ситуация. Изначально хозяин этого автомобиля выбрал для себя другой бренд газового оборудования, который является тоже лидером. Вот. Но, но подчеркнул информацию о компании Landirenzo то есть почитал информацию детально изучил ее, то есть зайдя на наш сайт, у нас очень детально расписано все о Landirenzo посмотрел проекты, которые мы делали на Ландерензо, почитал статьи о Ландерензо, узнал, что мы являемся единственным официальным дилером компании Ландерензо на территории Харькова и Харьковской области. Он приехал к нам в офис. Мы долго беседовали и, наконец-то, определились выбрать для себя Ренза Амигас для установки на автомобиль Lexus LX570. То есть это является как бы Lexus, это в принципе премиум японская, японский автомобиль премиальный. Этот вообще э, индивидуал на коже напе. Э, то есть на ну, максимальный Lexus это так как бы не заговорит, но тут все, все что может быть в Lexus здесь есть. То есть поэтому уровень как бы автомобиля, говорит об уровне газового оборудования. То есть Энза выбрана специально для этого автомобиля. Тоже максимальной комплектации. То есть с форсунками МЕД. Форсунки МЕД они очень быстрые. То есть время открытия и время закрытия. И минимальный порог работы тоже очень минимальный. Ну, то есть порядка на, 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 на 1,4 секунды они могут работать стабильно практически то есть после форсунки кейхен это лучшая форсунка то есть на поэтому как бы все это изучив почитав посмотрел информацию которую мы э, предоставили очень расширенно очень э, полно глобально объяснил клиенту он выбрал для себя оборудование Ланди renzo а сейчас как бы просмотрим непосредственно по ГБО разгон автомобиля вот. У нас режим газ. Режим газ. И мы едем. Генетическая характеристика этого автомобиля как бы можно только ими восхищаться говорить особо нечего. Это они великолепны. Они великолепны. Потери мощности нет абсолютно. Для чистоты эксперимента проедем бензин. Вот, включаем бензин. Обратите внимание на стрелку тахометра. Переход с газа на бензин. То есть вот у нас режим бензин, включаем газ она стоит мертво не шелохнется. по переход от за это супер тем более автомобиль стоит у нас на драйве он нагружен включаем бензин вообще то есть не то что ни малейшего вибрации каких-то шатаний мотора то есть все как будто ничего не происходит так едем бензин. никакой разницы прекрасный разгон великолепный включаем газ для того чтобы экономить прежде всего мы устанавливаем газобаллонное оборудование на автомобиль для экономии денежных средств затрачиваем их на топливо поэтому нужно ездить на альтернативном топливе это газ он более дешевый и за счет этого экономится финансы. Сейчас красный свет. Уже у нас зеленый. Я думаю, что клиент будет доволен работой оборудования Land вот Это как бы не самый простой автомобиль показатель для оборудования, как, бы, как оно может справляться с корректировками ходовыми. То есть у этого автомобиля их не одна, не две. То есть здесь порядка 5 корректировок катофи, 7 ходовых, 3 корректировки холостого хода. И между всеми этими оборудование должно идеально отрабатывать по смеси подачу топлива, необходимых порций, которые нужны. Также в этом блоке Лондеренция Амикас есть обд коррекция то есть здесь подключена обд коррекция и в отличие от собратьев ландеренза скажем так и конкурентов здесь она то есть обд корректирование реализовано немного по другой схеме то есть он блок управления смотрит развал по корректировкам между банками двумя тут две банки ну для знающих я не буду комментировать что это значит это понятно. Значит, развал по банкам, он смотрит в одну и вторую, то есть как бы половинку двигателя, и сводит их воедино. То есть нет такого, как у большинства оборудования, особо коррекции. У тебя, допустим, одна банка в нолях, а другая минус 25, либо плюс 25. То есть развал по банкам это чем? То есть оборудование как бы особо до работает хуже, чем, его же, но если отключить OBD коррекцию У Ландерин этого нет. Оно работает четко в нолях потому что э, обе банки, скажем так, э, все рандозанты, э, то есть все коррекции одной половины двигателя и другой половины двигателя полностью контролируются параллельно, то есть не отдельно друг от друга. Э, что касается вот этого блока. Так, в принципе, краткий обзор в ходу мы сделали. Теперь рассмотрим автомобиль непосредственно по монтажной части. прекрасно работает на Великолепно. все приятно хорошо сейчас мы заедем в парковочку к подкапотному пространству. Для того, чтобы показать качество работы компании VIP и преимущества и преимущество под капотом не установлены пластиковые щитки. То есть это пока для того, чтобы показать его визуальное скажем так состояние и потом будут установлены щитки мы покажем как это выглядит красиво и эстетично тогда уже все находится. здесь подкрепленная часть но ну, сама за себя скажет по качеству газовые касальные все в гофре традиционно все закреплено это форсуночки медовские они на подушечках специально для того чтобы вибрация не придавалась и не было шума это закреплено надежно она гуляет это вот это скала проводка чтобы не думали что мы ее поколем в это не наша Селков, я, я, я. Но все Но все-таки ручная работа. Это не завод. Блок управления Ландерен Замегас с ОБД коррекцией. Вы уже видели, теперь пойдем. По баллон здесь у нас находится непосредственно снизу, пока был он Здесь у нас теперь находится колесо в чехольчике. Сервис Газ. Всего можно легко достать. И... Есть багажник. У нас есть. По ВЗУшке. Сейчас закрываем. ВЗУ здесь находится у нас непосредственно подпарка. Ничего, проверю, по угоду. 見た。<music> 570 новый Ландер за Омегас Италии официальный единственный дилер в Харькове и Харьковской области компания VIP Service газ не верьте никому VIP Service газ всем спасибо